Сейчас будет опять обзор на динозавров. То есть уже не о динозавре, а о древнем животном. Это шерстистый носорог. Это предок носорога. Его высота 3 метра, а длина 6 метров. Он обитал на Земле около 2,5 миллиона лет назад. И его вес составляет примерно 3 тонны. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. До скорой встречи!